Здравствуйте, дорогие друзья! Продолжаем рисовать с детьми подготовительной к школе группы, то есть с 6 до 7 лет. И рисуем сегодня метель. Тонируем нашу ткань. И просушивать мы сегодня не будем. Дальше работаем только тоненькой кистью. Вы, наверное, обратили внимание, что мы узор продолжаем. То есть краску. Краска закончилась на кисточке. Набираем на кисть опять краску. И продолжаем узор. Дети 6-7 лет это уже все должны научиться делать. Так, у нас петельки одни накладываются на другие. Вот такая метель у нас получается. Ну вот, такая метель-зверуха у нас получилась. Рисуйте вместе со мной, рисуйте вместе с детьми, подписывайтесь на мой канал. До новых встреч, друзья, до свидания.